Следующий поэт, который так себя и представил у нас в группе, русский поэт, Руслан Шишкин. Пусть будет вот так. В рюмочной голос гения, эхом простых откровений, ритмом забвения в глотку хочется больше водки. Чувства, разбитые стекла, к счастью, но близко окна. Кто здесь окажется нашим, сваренной иродом каши, пляшет, хохочет, отче. Мир становится громче, молча сползая к нише. Сердце, пожалуйста, тише. Миша, мы можем спиться в серой гнилой больнице. К счастью, уже не важно, память теперь бумажна. Строки, слова, эссенция внутренней интеллигенции. В терцию, в силу гармонии, новой цветущей агонии. В лоб, без иронии, видишь? Кукиш от серой мыши, здесь красота так дышит, тащим на спинах, на крышу выше чужих убеждений. Дальше простых откровений. Как будто это зависть, мое пьянство, и битник этот вовсе не рахит, и вкус страны в пределах постоянства без выборов останется плохим, совсем чужим, что новый голос улиц, цитаты поэтессок, мать шнура, что тошнота от умников и умниц, не знающих, что это пустота. Наверное, не про это пел Васильев, Гребенщиков, Юра-музыкант. И рифма, как тотальное бессилие, оправдывает прожитый диктант. И тот талант, рассеянный по ветру, пенит меня, как забродивший квас. Эту культуру так приносят в жертву. Не на войне, а именно сейчас. Давайте что-нибудь нежное. Нет путей беспроводных. Ты сидишь одна среди больных. Нежность жмых, мелодия морская, кружит дальше море не впуская. Жизнь простая, без любви напомни, как я был ей сверху переполнен. Эти волны без конца и края бьют о землю, жертв не разбирая. Понимаю. Кто-нибудь еще примет эти строки на свой счет. Чет и нечет шумных мостовых. Сохрани меня среди больных. Жить же дико теперь, я пути не ищу. Так прилипнуть смогла сигарета ко рту, и потрескавшись губы, как мертвые скалы, украшением стали дневного оскала. Так без вывоза снова на съем квартиры заливать насильно в себя эфиры. Я уже не сижу у окна, как метр, и мне кажется узким здесь каждый метр. Так движение в такт, рождены от тени, мы достанем друг друга к ядрени фени. Вы так близко теперь, и на выворот все, как в желудке чертово колесо. И как будто все мне осточертело, кроме этого хрупкого, бледного тела. И отвердился. Должна победить красота! Красота никому ничего не должна.
как отчасти может и представитель чтецов. Хотел бы сказать вот что. Как я понял, в финальном задании примерно было вот, как я люблю делать, три постулата, да? Будущее, поэзия и Маяковский. Я вот буквально полтора часа назад написал такое стихотворение, и, собственно, вот что хотел сказать. Знаю, что будет в будущем. Рифма и новое лето. Ритм твердит идущим. Ступай на сторону света. Метод прост и обычен. В искусстве нет чемпионов, кроме самокритичных. Впереди идущих вагонов. Чувствуй, крадется поэзия, жизнь представляя в будущем. Это моя претензия русским поэтам будучи. Как не мог кино раньше, да. Второй меня. Я не держусь так. Нормально? Но это максимум сейчас. Давай, лучше я. Давай. Ну давай. Давай, выключи звук. Я выключу. Сначала. Смотрим видео, Руслан Ильич. В общем, написал я его полчаса, осталось полчаса до финала, я об этом говорю. Сейчас я пойму, где я начну. Так, умеешь шать по губам, другой нас не попадает. Можно чуть-чуть поддать звука. Оторви меня, я не держусь за это. За все, что было прошлогодним летом. Сегодня лето, завтра башлачок. Твой дождь идет, хочется еще. Только прочел и столько написал. Все то, что помогало, я бросал. Помню Версаль, все было так давно. Столичных лет, панно предрешено. Кругом вино, немые куртизанки. Пьют гадостный моэдос позаранку, снимая лямки после пьянки, кто зашьет разорванное старое пальто. Пили порто, сегодня пьем из крана. Мы поняли ненужное так рано. Немая рана, шрам на полгруди. Ты сладко спи, ко мне не подходи. Башка гудит, болит душа и чисто. Лишь заповедь спасет самоубийство. Люблю игристым заливать плечо. Твой дождь идет и хочется еще. Имени Владимира Владимировича Маяковского в Москве. С баллами 8 за 3. 2 часа и 15 минут. Спасибо. С баллами 8 за 3 тур и 44 в сумме Франческо. $25 за 3 тур, 57 баллов в сумме и 7 место Люся Пикалова. $25 за 3 тур и 68 баллов в сумме. Елизавета Гест Никифорова. $22 в сумме, 22 балла за 3 тур, 69 в сумме и 5 место на чемпионате поэзии Никита Князев.
Четвертого места у нас нет. Как вы думаете, почему? Потому что у нас два третьих. Два первых было бы сложнее, да? 27 баллов за третий тур, 74 в сумме. Александр Чусов. И 19 баллов за третий тур и 74 в сумме. Анастасия Лукомская. Ну вот сейчас, да, станет все понятно. Второе место. Второе место. 32 балла за третий тур и 78 в сумме. Карина Акопян. А 24 балла за третий тур и 79 в сумме. Победитель чемпионата поэзии Руслан Шишкин. Давайте я прочитаю стихотворение. Миш, все вместе. Стихотворение Бориса Рыжего. Не надо. Надо, я долго ждал этого. На самом деле, как я уже сказал, да, нет чемпионов. Поэзии и воспитания. Только Спартак. Ладно, давайте последнее слово, да? Ну, блин, смешно, на самом деле, грустно в целом. Так гранит покрывается наледью, и стоят на земле холода. Этот город, покрывшийся памятью, я покинуть хочу навсегда. Будет теплое пиво вокзальное, будет облако над головой, будет музыка очень печальная, я навеки прощаюсь с тобой. Больше неба, тепла, человечности, больше черного горя, поэт. Ни к чему разговоры о вечности, а точнее о том, чего нет. Это было над Камой крылатою, синеглазую, именно там, где беззубую песню бесплатную пушкинистом играл Мандельштам. Уркаган, разбушлатавший стамбуре, разбивает окно кулаком, как Григорьев, гуляющий в дамы. И танцует на нем босиком, долго по полу кровь разливается, долго капает кровь с кулака, в отверстие небо вырывается, и лежат на башке облака. Я родился, доселе не верится, в лабиринте фабричных дворов, в той стране голубиной, что делится тысячу лет на ментов и воров. Потому уменьшительных суффиксов не люблю, когда постучат и попросят с улыбкой уксуса, я исполню желание, ребят. Отвращение, домашние кофточки, полки, книжные фото отца вызывает у тех, кто на корточке, всех умеет сидеть до конца. Свалка памяти разная. Разная. Как сказал тот, кто умер уже. Безобразное, это прекрасное, что не может вместиться в душе. Слишком много всего не вмещается, на перроне стоят поезда. Ну, пора, мальчик с мамой прощается, знать, забрили болезного, да? Ты пиши хоть, сынуль, мы волнуемся. На прощание страшнее рассвет, чем закат. Ну давай, поцелуемся, больше черного горя. Горе, поэт. Спасибо. Еще на секунду.